Приветствую вас на канале Таро Екатерина Счастливая. Благодарю вас за лайки, подписки, донаты, за все обращения, комментарии. Сейчас хочу вам сделать расклад на тему: с чем судьба постучит к вам в дверь, что придет в вашу жизнь, что уже на пороге. Подумайте о себе, можете проговорить свое имя. Давайте спросим сначала то, что происходит сейчас в вашей жизни, на что следует обратить особое внимание у карт. Что сейчас происходит в вашей жизни, на что следует обратить особое внимание. Здесь выбор у вас, у кого-то. Вы что-то выбираете. Либо выбираете между какими-то делами, между какой-то поездкой, у кого-то между покупкой там чего-то или переездом. А у кого-то вопрос личной именно жизни. Здесь личный выбор, личные предпочтения. Здесь нужно мудро вам подойти ко всему, ко всем вопросам, в общем, здесь вам. Нужно все взвесить, в общем, за и против именно этого выбора. Именно этого выбора. Ну-ка, еще уточните, на что сейчас следует обратить вам внимание. Это карта регенерации ящерицы. Как выживший, вы не имеете себе равных. Что бы ни случилось, вы можете адаптироваться. Что-то, да, произошло в вашей жизни или происходит сейчас, к чему вам как раз-таки стоит адаптироваться. Сложные какие-то были жизненные обстоятельства. Примите свою трансформацию, надеть свой новый плащ. Ну и говорят, что вы мастер регенерации здесь по этой карте. То есть, ну, вы сможете все-таки, если вы там считаете что-то невозможным и где-то сейчас еще унываете, зря вы. У вас есть эти силы, чтобы принять реальность такой, какая она есть, да, принять какие-то условия, в которых вы находитесь, или принять ситуацию, которая с вами уже произошла или происходит. Что-то меняется в вашей жизни, трансформации, преобразование жизни, фундаментальные изменения. Это может касаться любых сфер, а вас здесь много, абсолютно здесь любых сфер может касаться, потому что и выбор здесь поэтому личный здесь стоит. Выбрать, возможно, остаться в прошлом еще там, да, где-то вы поэтому можете находиться в депрессии, либо пойти в новое, еще остаться при прежнем партнере там, да, или как-то бывший вас еще на ментальном плане у кого-то держит, или пойти в новое. Здесь тоже такое проигрывается. Ну и в рабочей сфере здесь тоже у кого-то выбор стоит. Покупка какая-то, поездка, если гора, да, это тоже об этом свидетельствует. Поехать там, переехать или остаться здесь. Ну, говорят, сможете все вы преодолеть и приспособиться к новым условиям. Если у кого-то сомнения есть, то преодолевайте, выбирайте. Уточните эти карты. Ну вот они, вот вам кажется, какие-то есть на вашем жизненном пути у кого-то преграды. Они бывают разные у всех. Потому что вас здесь много, да, ну как бы здесь говорят о преградах. А вот преграды в личной жизни, в деловой сфере, ну карты говорят, для вас невозможного ничего нет. Вы просто можете себе, да, что-то сами, какие-то блоки наставить, вы сможете преодолеть, как бы там тяжело вам не было. Сможете открыть себе дороги к счастью, к независимости какой-то, к личной жизни, к хорошим заработкам, сможете все решить. Не заблуждайтесь по поводу себя. У вас есть вот эта сила, которая внутри вас таится. Сможете все это преодолеть однозначно. Все тяжести, вы до этого что-то сложное прошли, видимо.
очень сложные здесь. Вам стойкость духа вы проявили свою, уже там Вселенная вас проверила на это. Поэтому недооценивайте себя, не нужно вот это, да, опять быть в себе неуверенными. Будьте уверенными в себе и точно всего добьетесь. Дороги у вас будут открыты, вы преодолеете это все. И к хорошему все придет вас, приведет в жизнь. Не нужно на чем-то вам зацикливаться. Возможно, вы еще за что-то цепляетесь, что уже разрушено или разрушилось до. Если разрушилось что-то или рушится, значит, вы шли не по тому пути. Или это нужно для высших сил. Вы должны смириться. Еще раз повторяю, да? Когда человек идет по верному пути, у него меньше проблем, дела идут гладко, в общем, проблем нет. А когда человек сворачивает с нужного пути, то вот здесь возникают как раз-таки там всякие всевозможные трудности. Но у вас много что это внутри вас сидит. Здесь говорится о том, что у вас все замечательно, будут дороги, откроются. Потому что вы уже прошли тяжелую дорогу, тяжелый путь кто-то. Прям сильно тяжело вам было. Дороги будут открыты у вас. В десятке монет у вас дороги будут открыты. Это прекрасная карта, успех во всем. Новые достижения, окружение будет меняться ваше. Давайте спросим у карт, с чем судьба постучит к вам в дверь, что придет в ближайшем будущем, что придет в ближайшем будущем. Карта кошка независимая. Вы обретете независимость свою. Будете очень самостоятельными. Ну, если дословно, что ты прирожденный целитель, да, вы можете себя исцелить и на других как-то положительно людей здесь влиять. Ваша интуиция сильна. В общем, вам не обязательно идти с толпой по жизни. Вас жизнь поддерживает во всех отношениях Вселенная. Вселенная поддерживает во всех отношениях. В общем, независимыми будете, несмотря на какие-то жизненные обстоятельства. Все хорошо у вас будет. Ну, знаете, иногда путь лидера, да, он всегда бывает в основном в одиночестве. Поэтому здесь тоже это нельзя откидывать, смотря кто к чему стремится в жизни. К чему стремится. Уточните эту карту. Ну вот она. Карта императора вышла, да. Вы, кто-то из вас сможет в будущем решить дела как раз-таки в финансовой сфере, со своим окружением. Вы займете лидерскую позицию, да, по императору. Здесь реально показывает вашу независимость. Вы сможете влиять на других людей. Доверяйте своей интуиции, и тогда не будет у вас ошибок в будущем. Вселенная реально вас поддержит в выборе там чего-то, да, в выборе, ну, возможно, каких-то крупных покупок. Тоже здесь доверяйте своей интуиции. В выборе работы или продвижению каких-то своих идей. Тоже доверяйте своей интуиции. Ну, хорошо здесь в делах будет, по деньгам у кого-то из вас, по императору. И еще вас ждет, что в ближайшее время, с чем судьба постучится к вам в дверь, что придет в ближайшем будущем, что придет. Что придет. Вы от чего-то или от кого-то освободитесь. Свобода лошади. Ваше сердце чисто и свободно. Свое сердце вы освободите от чего-то, от кого-то, что раньше вас мучило, тяжелым грузом как раз-таки лежало на сердце. Может быть,
обиды на кого-то, может быть, вы и тосковали по кому-то, может быть, простить кого-то не могли, там долго крутили, почему именно с вами кто-то мог поступить подобным образом, да. Великая цель вас зовет, у вас есть неограниченные запасы выносливости и силы. Вы следуете за ветрами перемен и осуществляете свои мечты. В общем, у вас грядут перемены, вы сможете осуществить свои мечты. Показывают реально вас очень выносливыми, что-то здесь прям какие-то испытания были у вас, видимо, по судьбе прописаны в прошлом, что вы пережили. Здесь и карта трансформации это вышла, предыдущие, в какой вы сейчас как раз состоянии находитесь. Перемены идут у вас, перемены. Осуществите свои мечты, будете направлены, ну, в общем, двигаться к цели, целенаправленность какая-то будет у вас. Ну, смотря кто к чему будет стремиться здесь. Кто-то встретит свою любовь, кто-то улучшит дела, кто-то заработками будет занят в будущем. Ну, это принесет вам свои плоды. Уточните эту карту. Показывает, что у вас будет очень много праздников. Да, по доходу здесь улучшения идут у кого-то в любовной сфере. Исцеление вас ждет, стабильная жизнь, любовь у кого-то ждет. Ну, радоваться жизни будете, да, праздники какие-то будут. Возможно, прям в ближайшее время что-то будете праздновать, либо вас пригласят куда-то на какую-то встречу, и радость вам это принесет. Возможно, здесь даже близкое общение с партнером состоится у кого-то. Ну и, конечно, жизнь будет изобильной у вас. Долго вы чего-то ждали, да, но скоро будете собирать плоды. Ресурсы к вам возвращаются ваши. Ресурсы возвращаются. Ну, давайте дальше спрашивать у карт. Еще. С чем судьба постучит к вам в дверь? Что придет в ближайшее будущее? Что придет в ближайшем будущем? Вы сможете здесь, будете активно действовать. Действия с пронзительным рогом. В общем, какие-то действия будут с вашей стороны. Вы станете очень деятельными. Как раз-таки настанет то самое время для, ну, для каких-то шагов в решении своих дел. У вас будут новые возможности, потому что они прям вам будут предоставлены здесь по этой карте. Новые возможности, шансы, двигайтесь вперед с уверенностью. Ваши таланты всегда помогут вам достичь вершины. Какой-то вершины вы, да, достигнете здесь. Ваш быстрый ум и обостренные чувства приведут вас к успеху. Успех вас ждет, смотря к чему вы стремитесь, да, какая цель у вас вот здесь вот была. Добьетесь вы своей цели. Если у кого-то, да, цель в любви была, то вы встретите свою вторую половину. У кого-то там в заработках, кто тоже ждут прекрасные заработки. У кого там открыть новые дела, откройте там проекты свои новые. Поэтому все реализуйте для себя. Это принесет вам благополучие, увеличение дохода, успех во всем. Успех. Давайте дальше спросим про отдаленное будущее. С чем судьба постучит к вам в дверь? Что придет в отдаленном будущем? Что придет в отдаленном будущем? Что придет в отдаленном будущем? Эта карта говорит, процветание вас ждет. Отпустите прошлое и примите перемены в отдаленном будущем. Вот как раз-таки вы расстанетесь со своим прошлым, которое отнимало у вас силы и энергию, забудете обо всем этом, будете жить в позитиве, да, а мир всегда откликается на ваше внутреннее состояние. Вот и вам как раз-таки карта говорит, возможности совсем рядом, прыгайте в этот новый день, да, что-то прям новое придет в вашу жизнь.
Реально. Прям изменения сильные, неожиданные у кого-то появятся. Новые жизни с радостью. Прыгайте, изобилие и удачи ждут вас. Ваше отдаленное будущее будет очень изобильным. Изобильным на встречи, изобильным на какие-то приятные сюрпризы как раз-таки, да. Изобильным на финансовой сфере, изобильным по доходам, по делам по вашим. Все сложится как можно удачно для вас, по лягушкам. Хорошо, все будет, изобилие удачи ждут вас в будущем, в отдаленном. Ну, еще спросим тогда, с чем судьба постучит к вам в дверь, что придет в отдаленном будущем. Еще что придет в отдаленном будущем. Ну, вот прям говорят, что-то новое будет, грядет. Прям новое. Новые встречи, новые шансы. Даже то может прийти, что вы вообще не ждете, на что вы не рассчитывали. Какие-то новые люди, которые тоже вам принесут счастье, удачу, они поделятся с вами этой энергией, да. Возможно, что-то новое вы с ними сами, ну, захотите творить, да, создать. Ну, хорошо, в общем, все сложится. Еще что ждет вас в отдаленном будущем? Карта Страж. Охранник, хранитель, воспитатель. Нежный и мудрый защитник. Вы будете под защитой. Будете уверены в себе, будете обладать силой. В общем, сможете защитить себя и тех, кого вы любите. Ваша интуиция будет направлять вас по этой карте. В общем, под защитой будете. Еще других сможете как-то защитить, своих близких. Это хорошо. Сильными очень вас видят свыше, ваше будущее. Огромной силой будете обладать. Можете прям влиять на других. Очень влиятельными кто-то станет из вас в определенных кругах. Еще какое ждет вас отдаленное будущее? Еще с чем судьба постучит к вам в дверь. Что придет? Ну, эта карта говорит о чем? Певец горбатых китов. Вы исцелитесь. Пойте исцеляющие песни для всего мира. Возможно, вы даже поможете кому-то, кстати, вот здесь исцелиться. Ваши какие-то действия, ваше влияние на судьбу других людей тоже помогут им исцелить себя, да, исправить свою жизнь, чтобы они, ну, встали на истинный путь. Здесь это тоже возможно, потому что здесь ваша навигация внутренняя всегда ведет вас, то есть у вас опять говорит, уже не первая карта про вашу внутреннюю, да, интуицию. У вас у кого-то здесь реально способности есть, либо они открылись недавно, либо они у вас заложены, ну, с рождения, либо вы развиваетесь, хорошо себя прокачиваете здесь по этой карте. Никто, ничто не сможет остановить вас или удержать от достижения ваших целей. То есть вы здесь такими вот до этого карты мощными, да, показали вас сильными. И здесь вы настолько будете, ну, реально сильны, что, ну, не сможет вас никто там остановить. Никто не сможет вам уже в будущем какие-то препятствия чинить. Либо если они будут у кого-то, да, ну, кто-то из людей, каких-то из вашего окружения, может быть, позавидовать вам, ну, чему-то вашему, то все равно у них не получится ничего. Вы все равно достигнете своей цели. Здесь согласуйтесь со своей целью, силой своей души. Вы будете жить в согласии, в гармонии со своей душой. В гармонии со своей душой. Хорошо. Ну и давайте еще спросим. Тогда спросим совет вам, давайте, от карт. Какой они совет вам хотят дать,
Что хотят вам посоветовать и вообще сказать, может быть, еще вам про вас и про ваше будущее. Сейчас узнаем. Ну, это карта Лебединой Грации. Карты говорят: ты, кто скользит по водам души, принеси мне свою мудрость и свет. Вы будете меняться, вы сами преобразитесь и реально будете влиять на людей, которые вас окружают, которые с вами будут соприкасаться. Вы будете служить вдохновением для других, потому что у вас очень много достоинств, у вас красивая душа, вы особенные. Здесь и в личной жизни у кого-то реально прям счастье ждет. Встретите свою вторую половину по лебедям, по этим чистым птицам. Очень светлые вы люди. Вы, кстати, кто-то по этой карте, кто делал чистки, да, то хорошо прошли. Или вы вообще очиститесь. Возможно, даже очищение происходило через у кого-то, через прохождение вот каких-то болевых порогов, да, болевых моментов в судьбе. Очищение идет ваше. Чистый вас показывают. Прям душа чистая, светлый, свет идет. Свет идет от души вашей. Это сверху вас видят такими. Поэтому вы заслуживаете только лучшего в этой жизни. Поэтому иногда убирают, понимаете, лишних людей из жизни. Да, кажется, это не, ну, и больно, и несправедливо. Но свыше они лучше знают. Значит, эти люди там, ну, оказывали бы на вас негативные влияния или на вашу жизнь и загрязняли вашу энергетику. А у вас уже другие вибрации. И еще что хотят вам посоветовать высшие силы. Или что сказать про вашу жизнь. Ну, эта карта вообще прекрасная. Божья коровка удачи. Они говорят: вы яркая энергия, отпустите беспокойство и будьте счастливы здесь и сейчас. Чувствуйте себя хорошо от того, что вы любящий и яркий человек. Вы сами благословляете мир цветом и удачей. В общем, ну, замечательно. Просто-напросто удача будет на вашей стороне, вы даже не беспокойтесь. Здесь просто замечательные карты ложатся, прекрасные на вас. Реально, многие из вас особенные личности с яркой энергетикой, поэтому беспокоиться вам не о чем. Наслаждайтесь жизнью, радуйтесь мгновениями. Еще давайте спросим, еще что совет или что скажут карты о вас, о вашем будущем. Еще совет вам или что хотят важного сказать вам карты о вашем будущем. Ну, здесь карта койота, да, открывающая истину. Карты говорят: не принимайте все слишком серьезно, найдите время, чтобы поиграть. Ну, возможно, кто-то из вас реально очень серьезный, да, ну, нужно включить здесь внутреннего ребенка кому-то, чтобы изменить себя. Великая мудрость приходит от смеха над собственной, ну, возможно, порой, да, глупостью. Но мы все иногда ошибаемся, поэтому никто из нас не застрахован. Стоит иногда юмор включать, и тогда в жизни легче все будет. И относиться, да, реально, что это мелочь жизни, в общем. Следуйте за ловушками, уловками жизни, учитесь на них. В общем, вам нужно не забывать тот жизненный опыт, который вы прошли. Соответственно, всегда, ну, следуйте этому. Всегда, в общем, помните о том, что было в вашей жизни, используйте ваш опыт. Ваш опыт. Ну, еще давайте спросим совет вам. Или что хотят сказать о вашем будущем еще карты. Это карта чудеса Колибри. Ты, приносящий радость, вы благословляете мир позитивом и любовью. Энергия парит на твоих сияющих крыльях. Совершите чудо счастья. В общем, вы приносите радость людям.
или можете приносить ее, только вам не нужно, да, вот где-то серьезностью брать. Ну, понятное дело, опыт был у вас у многих не совсем простой, да, был иногда тяжелый у кого-то. Тяжелый путь кто-то проходил, но тем не менее, все-таки жизнь одна, да, ее надо прожить где-то, да, и с удовольствием. Если вы будете уходить где-то в негатив или слишком серьезными будете, то, конечно, тогда вы не ощутите полноту счастья. А здесь вы как раз-таки можете приносить радость и себе, и другим людям. И из вас может, ну, от вас позитив может идти, позитивная энергия и любовь. Вы можете любить здесь по-настоящему, искренне, об этом тоже карта это свидетельствует, и можете парить, не теряйте вдохновение. И, ну, любовь к жизни то же самое, да, страсть к жизни не теряйте, сможете исполнить свои мечты вы. Вот такой мой сегодня был расклад. Благодарю, что были со мной. С вами была Екатерина. Ставьте лайки, пишите свои комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всех вам благ.